Всем доброго времени суток, на связи Raccoon Police, и мы продолжаем прохождение модификации на Stalker Зов Припяти под названием Ветер Времени, версия 1.3. В прошлой серии мы немного поработали на Сахарова, нашли ученого Васильева, которого, к сожалению, зомбировали, после чего Сахаров нам дал задание, куда мы можем пойти еще, поскольку информации по аномалиям он не располагает. Также я взял у него дополнительное задание на установку сканеров. И вот сейчас к одному из них мы подходим и будем их ставить. Один поставили, отлично, идем ко второму. Я без записи уже немножко побегал, нашел... Палочок взял. Ух ты. Дядя Снорк. Дядя Снорк, куда же ты идешь? Ну ладно, дядя Снорк. Иди нахуй. Так, давайте посмотрим, что у них здесь было. О, отлично, но это мне не нужно. Ага. Извините, извините, до свидания. Так. Ой! Ой-ой-ой-ой, как ты сюда запрыгнул-то? Красивый и смелый, блин. Зараза. Так. Есть кто живой? Нет никого живым. Отправляемся дальше. Давай, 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 ну. Да запрыгиваешь ты, ну. Ай, ёшкин-кошкин. Отлично. Идем дальше. Сейчас будем ставить вторую метку. Опа. И вот здесь у нас должна быть... Стоп, пропустил. Второй сканер поставили, отлично. Ух ты, сколько снарков-то. Ладно, а у меня для вас, по-моему, должен быть подарок. Нету? Или есть? Есть. Лови. Ух ты ж, какой живучий ты, посмотрите. Отлично. Так, теперь нам нужно очень и очень аккуратно как-то отсюда спрыгнуть. Поэтому... Ай-яй-яй, это было больно, но не смертельно во всяком случае. Идем, идем, идем дальше. Оп. Перезарядимся. Офигеть! Крысы, которые бегают по стенам. Ладно, я вас сверху попробую как-нибудь раздубить. Идите сюда. Гумозные. Офигеть! Офигеть! Я шизею с этой ботвы, товарищ. Вот ты зараза, а. Так, ну лапку мне свою отдай. И ты мне лапку должен отдать. Все пойдет Сахарову на продажу на новый костюм, я так понимаю.
Потихоньку, потихоньку двигаемся. Так, ну, дробовик мне не нужен, у меня уже есть. Ну, детектор мы тоже продадим. Вот это детектор. Вот это просто найс. Вот это спасибо. Просто шикарно. Вот это мы нашли. Так, где-то здесь надо поставить... Отлично. И следующий сканер у нас уже будет... Оп. Да что ж такое? Ну ладно. И следующий сканер у нас будет где-то вон там. Где-то здесь он должен у нас... Вот так. Ой. Вас беспокоит профессор Сахаров. По первичной статистике, которая была получена в ходе вашего задания, недалеко от вас обнаружено пси-поле неизвестного происхождения. Прошу вас проверить это место, тащить источник пси-излучения, если вас не затруднит. Ох, ух, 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 ух. Ну давайте попробуем отыскать это пси-излучение. Так, ну... Придется мне точно идти к леснику, там ремонтник должен быть, пусть мне все починит. Лежать! Работает спецназ. Так, это я у тебя тоже пока возьму, это я у тебя тоже пока возьму. Сейчас мы разрядим все и... Так, что у тебя есть? Отлично. Ух ты, колбаска. Ты просто шикарный человек, мой милый друг. У нас есть немножко патрончиков. Так, вот здесь мы сохранимся. И прям... Нет, подождите-ка. Отлично. А, по спидрану не получится, по всей видимости. Хотя не знаю, честно. Попробую по спидрану. Просто я уже знаю, где это находится. Стоп. Отлично. Воу-воу-воу-воу, контролер, иди нахрен. Фух. Так, аптечек у нас, соответственно, есть, но не так много. Отлично. Возвращаемся к Сахарову. Не-не-не, не надо меня кушать, злой контролер. Иди ты знаешь куда? Я лучше отсюда свалю потихоньку. А то мне еще искать тебя, я просто замучаюсь элементарно. Тем более время 4 часа, а я хочу до ночи успеть в Лиман сгонять. И попробовать где-нибудь... Может быть, там переночевать. Посмотрим. Отлично. Вот мы и выбрались на янтарь. Замечательно. Жалко, что у Сахарова нету ремонтника. Он был бы очень сейчас даже кстати. Спасибо. Отлично. Добрый вечер. Добрый день. Давай быстрее, я тут тебе твои замеры принес, ты. Лысый хрен, иди сюда. Да-да. Да, иди сюда. Да-да-да-да. Приветствую на нашей научной базе. Да-да-да-да. Да-да? Я принес источник излучения. По всей видимости, это кусок какого-то железа, сильно мутированный, что ли. Так, что же, удивительная находка. Сразу же помещу ее в защитный контейнер, дабы не было беды. Спасибо вам, молодой человек. Вы, как всегда, выручили всю нашу лабораторию, в которой уже в который раз получен предмет буравчик. Ага, получены деньги 4500. Так, у вас есть какие-нибудь задания? У меня есть к вам одна очень щепетильная просьба. Мы обеспокоены пси-излучением, которое полностью заполонило весь завод. Источник его расположен прямо под заводом.
Вы не поверите, 2 года назад Стрелок отключил установки. Мы даже уже думали сворачивать свою деятельность здесь. И я мог бы заняться другими исследованиями. Так нет, установка заработала вновь с прежней силой. И вновь эти жадные сталкеры начали лезть под его воздействие. Я думаю, тут уже решительные меры нужны. Ну, вот что, установку необходимо... Ну... Так, ну что... Как думаете, поработаем на Сахарова еще немного или нет? Ну, я пока подумаю. До свидания, профессор. А, так, Да-да? стойте, подождите. Не все так быстро, мой юный друг. Ух ты! Пуля, отлично. Так, во-первых, я тебе вот это отдам, я тебе вот это отдам. Это я пока себе оставлю. Так, ну и патроны на вот это все я тебе тоже отдам. Мне как бы ПМ не нужен. Это я тебе тоже все отдаю. Вот так. Так, а вот патроны, скорее всего, на... Почем? По 4, а здесь по... Ага. Ну, вот эти вот я патроны у тебя и возьму. Как раз мне пригодятся все это. Шушера-мишушера. Так, что у меня... На квада у меня есть. Так, у меня не хватает аптечек. Ну, аптечек я у тебя тоже немного возьму. Я думаю, я дотяну. До свидания, профессор. Всего Так, наилучшего. что у нас здесь? У нас здесь есть небольшой костюмчик. Ага. Так, ну что ж. Костюм мы взяли. И теперь... Давайте посмотрим, куда нам, собственно, нужно направиться. Так, у нас есть... Так. Нам нужно направиться или в бар, или же поговорить с лесником. Где у нас находится? Так, тайная тропа. Давайте, у нас 2 квеста незавершенных здесь. Сейчас посмотрим. Так, это у нас получается. Что у нас получается? Ничего, по-моему, хорошего у нас и не получается, да? Так, нет. Где мы находимся, собственно, с вами? Так, нам, наверное... Нет, не на Росток. Рыжий лес, точно. Нам в Рыжий лес надо. Вот все правильно. Вернемся в Рыжий лес. Поговорим с лесником и двинемся уже оттуда непосредственно в бар. Вроде как-то так. Так что давайте сделаем так. Я как закончу, точнее, как я приду к леснику, я уже непосредственно, точнее, прибегу даже не к леснику. Нет, стоп, вру. Ой, как я вру. А врать нехорошо. Нет, подождите, стоп. У нас вот еще есть задание «Исчезнувший во тьме». Тоже находится как раз в Рыжем лесу. Поэтому, как я отойду... А, нет, стоп. Так. Помочь. Так, разгад Гельманского запада. Необходимо принять его строго в то время, когда активируется пространство, то есть в ночное время суток. Так, нет, все-таки, значит, нам к леснику нужно. Так что давайте, как я только подойду к леснику, там уже и встретимся. Так, мы продолжаем. Вот я снова у лесника. Давайте теперь поговорим с ним, что же произошло там на янтаре. Лесника, а что ты делал на янтаре? О чем ты говоришь? Меня там не было. Я был на янтаре. После разговора с тобой меня будто по голове ударило. Ты говорил о каком-то выжигателе мозгов. Ты что, лишнюю веселую таблетку сахара выклинчил? Ты бы с этим делом завязал, парень. Я не знаю, но Сахаров меня и на задание на завод под пси-полем посылал и таблетками пичкал. Тогда я могу быть прав. Людям и не такие вещи после ихних таблеток мерещатся, а тут еще и пси-поле. Да, наверное, галлюцинации после пси-излучения. Не ходил бы ты туда больше, парень. Опасное же это дело. Сам видишь, что излучение вытворяет с живыми. На днях к нам притащили одного такого, бредил все, а лечить его нечем. К Сахарову один парниша пришел за лекарством. Так тот, тронувшись, взял и застрелился молниеносно. Пистолет заныкал за пазухой. Даже никто моргнуть не успел. Жаль его. Ну, жуткая история. Ну ладно, я пойду, если что, зови. Не забывай. Так, смотрите, что у нас интересного есть
у торговца. Есть, например, вот такая вот кобра. А кобра нам может как раз подойти. Вау, давайте купим. Чем мы будем ходить? Без прицелов. Не забывай старика. Ну, окей. Так, и в чем дело? Так, подождите-ка. Во. Так. Вот. Теперь у нас красиво есть вау. Также без записи я еще пару-тройку нычек обыскал. Вот. Немножко поднялся по денежке. Ух ты, какой у нас красивый такой закат. Вот. Отремонтировал полностью броню. Оружие всех видов. Так, давайте теперь посмотрим, что у нас есть. Вот. Какой у нас интересный 12-патронный. Не балуй. Оружие спрячь. Ну, привет. Так, что у нас остается по заданиям? А по заданиям у нас остается приблизительно следующее. Здесь есть нычка, но я ее, по-моему, так и не нашел. Хотя, давайте поищем, что ли. Потому что до ночи нам еще как-то надо кантоваться будет. Ибо задание, которое здесь в лесу, у нас только ночью будет дано. Это где-то приблизительно после 12 часов ночи. Вот. Так что будем как-то это все дело... Так, подождите, не здесь ли? Нет. Он сказал в каком-то то ли пеньке, то ли еще в чем-то. А, нет. Это оно и было, к сожалению. Ну что ж, здесь больше тайников нету. Будем потихоньку выдвигаться на наше место дислоцирования, так сказать. Вот. Аляулю, аляулю. Патронов у нас пока просто, скажем так, если не в изобилии, то в достатке. Так, ну потихоньку идем. Кстати, вообще сколько, не знаю, может быть, не столько, не все моды я прошел, но первый раз вижу SS WoW с коллиматорным прицелом, честно скажу, именно в Сталкере. Вообще такой прицел под WoW видел, но вот чтоб в Сталкере первый раз. Да хорош уже глотать аномалию радиацию, мужик. Так, скоро нам. Вот. Отлично. Почти пришли. Так, ну, я думаю, пока немножко поищем артефактов. Вот. Да ну нафиг. А я знаю, где у нас есть артефакты. Не-не-не-не, бить меня не обязательно, спасибо. Коты-буюны. Опять радиация, мы захотели кушать. Вообще ништяк, ладно. Сначала попробуем найти какой-нибудь артефакт. Артефакт мы уже, по-моему, кажется, нашли. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, какой я невнимательный человек-то ж. Так. Так, где-то должен быть здесь. Ага. Где-то должен был быть здесь, где-то должен был быть здесь, здесь. Опять радиейшн, но нам он... О, нашли. Это была колючка. Я же правильно сказал? Да, это была колючка. Так. И, соответственно, перекусим. Так, еще мы пить захотели. Отлично. Так, посмотрим, может еще что-нибудь найдем интересного, а? Время пока 8 часов. Или по другим... Нет, ну я не думаю, что в бар мы успеем смотаться. 4 часа осталось, или все-таки успеем? Надо посмотреть, что у нас. Так, это на Лиманск. Нам нужно... Нет, не на Янтарь. Нет, все.
Подождите, а через армейские склады на радар? Нет, нам нужен не радар. Радар нам здесь очень как не нужен. Нам нужен как раз вот сюда. То есть это нам через Янта... А, нет, подождите-ка. На завод Росток. Хорошая дилемма. Ждать 4 часа, пока мы здесь квест выполним, или... Хотя я думаю, на всякий случай все-таки мы здесь давайте все уже квесты добьем. А там видно будет. Потому что, ну, неохота мне потом с того же ростка переться назад сюда в лес, выполнять этот квест. Извините меня, туда-сюда мотаться. Ну, я боюсь, что это все затянется на очень долго, и мы можем прозевать момент, когда нам нужно сюда будет подойти. Поэтому... Так, ну здесь ничего, кроме аномалии, вообще нет. Давайте до конца дороги опять 25. Давайте побегаем, посмотрим, что у нас здесь есть. Может быть, что-нибудь интересное найдем? А вдруг? Мало ли. Так, ну... Кроме, опять же, аномалии я пока ничего не вижу. Тут случайно... Так. Поляна трупов. Как интересно. Давайте посмотрим, что это у нас за место такое. Ух ты, костерок. Здесь кто-нибудь есть? А, есть! Ну, во всяком случае, был точно. Тебя дивизию дери. Никого нету. Что ж за поляна трупов такая, где трупов вообще здесь нету? Так. Странно. Ой-ой-ой. Чуть было не было. Так, опять 25. Ну, дальше уже видно неинтересно. А давайте-ка поищем в аномалии Симбион парочку интересных артефактов. Я уже думаю, туда мы точно должны успеть. Артефакты поищем, заодно время скоротаем. Побежали, побежали, левый, правый, побежали. Стоп, что-то я, по-моему, не совсем туда иду. Да, точно. Вообще не туда, ни разу не туда. Будем искать артефакты, чтобы потом можно было продать. А вдруг что-нибудь найдем? Мало ли. Что, ничего нету? Что ж такая за аномалия, которая без артефактов-то у нас? Странно. Ух ты. Да это же жар. Так, а здесь проскочить можно? Ничего нету. Я просто в шоке. А чё ж так интересно, все плохо? А чё так все плохо, товарищ? Как так? Самая большая... Ох, нифига, это самая большая аномалия у меня сколько выкачала. Ну ты вообще попутала, родная. Вот, блин, ну вот не везет, а. Так, а здесь мы осматривали? Осматривали.
Или ничего не было, или уже осмотрели. Ладно. Так, ну что ж. Тогда возвращаемся к месту сбора. Возвращаемся потихонечку, потихонечку. Так. Угу, вроде все правильно идем. Ну, почти 9 часов по сталкерскому времени. Вообще замечательно. Very good, very good. Я думаю, серия будет большой. Хотя, может, и к лучшему. Посмотрим. Так, на всякий случай еще раз обещаю. Ну а вдруг все-таки повезет. И вдруг мы найдем еще один артефакт. Ага. Нашли только не артефакт, а аномалию, блин. Из меня просто офигенный. Из меня просто офигенский сталкер. Скажу я вам. Так, а здесь? Ничего нету. Обидка джубаная, товарищи. Обида. Случайно, мне вот интересна одна вещь. Заживление ран. Нет, заживление ран нам не нужно. А вот все-таки медикаменты здесь действуют, точнее, здесь еда действует как медикамент. Это и хорошо. Идите вон! А здесь ничего нет у нас. Да что ж такое, а? Пустые тайники, а. Вот это обидка. Как же так могло произойти? Так. Что за... Опачки. А вот это сейчас было интересно. Так, а нам же дал Сахаров, да? Препарат, синтез которого... Все понятно, мы уже можем начинать, я так понимаю, потому что... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, нет! Я не хочу умирать! Иди нафиг, долбаная аномалия! Долбаная аномалия! Долбаная аномалия! Ай, зараза. Блин. Так, все, мне все запредельно понятно. Приближаясь к этому, нужно... Very good, блин! А вам не кажется это перебором, товарищи? Вот это вообще сейчас вообще никак вообще не смешно и не канон вообще. Вот вы в курсе, да? А где? А, точно, здесь же есть южная шахта. Ай-яй-яй-яй-яй, бегом, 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 бегом! Отлично. Ну вообще шикарно. Теперь нам еще... Жаркая ночь. Просто жаркая ночь. Ладно, давайте. Итак, я как пережду выброс, я к вам обязательно вернусь. Итак, мы продолжаем.
Я пришел на то место, выпил лекарство, и нас, по всей видимости, куда-то телепортировало. Опачки. Мы захотели пить и кушать. Еще пить. Вот этот-то ненасытный. Так. Нет, подождите-ка. Очуметь. А что я должен здесь найти? Обыскать местность. Очуметь. А что я должен здесь найти? Однако. Давайте посмотрим, что здесь можно найти. Что это такое вообще? Кстати, а куда мы попали? Искать местность. Ху-ху-ху. Так, подождите-ка. И куда же это мы попали, если так посмотреть по карте? Ху-ху-ху. По идее, мы вообще куда-то с вами исчезли в другое то ли измерение, то ли непонятно, потому что похоже очень на Лиманск, только как-то то ли с другой стороны, то ли перевернутый Лиманск. Что-то мне ничего не понятно. Так, подождите, давайте почитаем задание. Видимо, что-то произошло после того, как я принял препарат. На сон это не похоже. Видимо, аномалия в лесу сработала и бросила меня куда-то. Места сильно похожи на рыжий лес. В любом случае, следует обыскать все пространство. Возможно, найду что-то или кого-то. Действительно. Давайте полазим, посмотрим. Ну, я же говорю, да, похоже на рыжий лес, только как-то какой-то странный рыжий лес. Так, подождите-ка. А что это у нас здесь такое? Какой-то туннель. Или что это? Странно, давайте обыщем, посмотрим, куда же нас перебросило. Уху-ху. Опачки. Смотрите-ка. По-моему, живые. Проныра, и тебя сюда переместило, мужик? Ну что ж, день добрый. Я сюда сам переместился по своей воле. Я хотел узнать, куда пропадают сталкеры. Тебя еще фанат искал. У тебя, видать, крышняк напрочь отъехала. Не жилось тебе спокойно по ту сторону реальности? Здесь же все, выхода нет, край. Всюду можно найти выход. Ты головой думал, что ты тогда в зоне... Ты головой думал, что ты тогда в зоне был? В ней не такие чудеса с людьми происходят. К тому же на данный момент я не уверен, что в зоне ли мы сейчас. Заметил, что местность сильно на рыжий лес похожа? Так глаза на месте, не слепой. Только вот деревьев как-то мало, и круглые сутки не темнеет и не светлеет. Когда я сюда переместился, тут один тип был. Судя по его словам, он был из долга и сидел здесь уже довольно долго. Он все бредил про эти камни, которые раскиданы по этой местности. Говорю, еще в древности люди верили в магическую силу камней, мол, кто-то связывает, как-то связывают они нас потусторонним миром, что ли, и считал, что они ключ к выходу отсюда. Его очень привлекла местность, которая окружена большими булыжниками в буквальном смысле, как это строение такое друидское в Англии есть. Название забыл. Ну, не суть. Вокруг 3 или 4 сосны еще растут. Вот только сгинул он там как-то. Я вообще без понятия, что могло его убить. Здесь же никакой опасности. Не знаю, вдруг он прав насчет камней. Хоть это и звучит бредовей некуда. Кстати, нет у тебя случайно детектора Велес с собой? Вдруг тут артефакты нехилые?
Больше ничего примечательного не заметил. Вообще ничего, мы тут в окружении оврагов со всех сторон, как в западне, даже живности нет. Какой-то зомбированный тут неподалеку гуляет в сторону капера, который на одноименную хижину лесника похож. Не ну, думаю, ты понял. Это все пока. Так, задание исчезнуть, продолжить осмотр окрестностей. Задание выполнено. Ладно, если что-то найду, я дам знать. Отлично. А вот у нас один труп. Вот у нас есть второй труп. Ну что ж, давайте расследовать, что же случилось с нашими... В пространственном... Ага, давайте почитаем. В пространственном пузыре, куда перебросил меня аномалия рыжего леса, я нашел того сталкера, о котором говорил фанат. По его разговорам стоит обратить внимание на круг больших камней, которые манили предыдущего жильца странной местности, который подозрительным образом рядом с ним и скончался. Ну что ж... Давайте попробуем сегодня выбраться отсюда или расследовать все это дело. Загадки рыжего леса. А вот они, большие камни. Ёшкин-кошкин, как же страшно. Так. Но здесь вроде ничего такого нету. Ага, тут самый долговец. Так, посмотрим, что у нас здесь. Что же за камни такие интересные? Так, кусты, кусты. Интересно. Так. Ну, тут вроде... Как-то особо ничего нету. Я уже понял, что на отметку здесь вообще смотреть не надо. Она дает только приблизительные параметры. Точных параметров тебе, походу, здесь никто вообще не даст. А вот что делать здесь? Это для меня пока загадка, честное слово. Хи-хи-хи. У нас самый большой залезать как бы тоже ни смысла не имеет. Так. Смотрите, какое удивительное место. Ничего нету. Но я, видно, что-то упускаю, что-то пропускаю. Что же могло произойти-то? Что за друиды? Ёшкин-макарёшкин. Так, подождите-ка. Вот на этот камень я никак не заберусь, да? Нет, заберусь. Ну только толку от этого вообще никакого. Так, давайте по кустам посмотрим. Может быть, по кустам что-нибудь есть? Так, этот куст мы уже осмотрели. Так, еще раз, на всякий случай, прошерстимся по нему. Здесь ничего нету. Так. Здесь, по всей видимости, тоже. Странно. В кустах ничего нету. На камнях ничего нету. Стоп. Нет, показалось. Ничего не понимаю. Подождите-ка. Давайте тут еще посмотрим, так, на всякий случай. Нет ничего. Я уже и с эвкой зажатый даже бегаю. Все равно ничего не нахожу. Нету ничего. Подозрительное дело какое-то, товарищ. Странно. Очень все это странно. Давайте посмотрим, может быть, здесь что-нибудь есть.
Ничего не нахожу. Странно. Так, ну что ж, давайте тогда... Или не давайте. Давайте, не давайте, да? Так, давай... Стоп. А это что такое? Что-то я вот это деревце не сразу заприметил, хотя сомневаюсь, что он тут вообще что-то... Какую-нибудь роль здесь играет, не? Да, в принципе, да. Оно здесь так. Больше для галочки. Удивительное, блин, место какое-то. Ничего не понимаю. Ну-ка. Ну вот мы здесь, вот, я на месте. Ничего не понимаю. Я уже все, наверное, осмотрел, везде, где только можно. Я, конечно, могу и тупить, но... Не исключаю такого, но... Так, обратите внимание на круг. Что, на камни смотреть надо, что ли? Что-то понять никак не могу. Мужик, ну ты вот тут умер, да? Вот ты вот умер. А ты не мог подсказать мне, что мне делать? Умирать оно проще всего. А вот подсказать товарищу мог бы и подсказать. Блин. Ничего не понимаю. Ладно, сейчас посмотрим. Может быть, все-таки действительно что-то на кругу? Я чего-то не понимаю. Так, ну-ка. Опачки. Так. Да вроде. Что-то я или не понимаю, или... В общем, давайте сделаем так. Продолжим мы в следующей серии, потому что серия так большой вышла. Вот, продолжим наши ответы искать позже. А на сегодня это все. Большое спасибо за внимание. Ставьте лайк, подписывайтесь. До новых встреч!